В, Ф, Г, К, Д. Буква Д. Буква Д – див-дивный образ, оживающий в нем голос всей природы, всех вокруг, всего сущего, мой друг. Холод зимний позади, мужье лето впереди, талый снег журчит ручьями, тепло солнышко встречаем. Столько звуков есть природных и причудливых животных. Как тут диву не даваться, без эмоций оставаться? Удивительна природа, переменная погода, лето бабье, лето мужье, снег со льдом растаял в луже, голос птиц вокруг ликует, кони резвые горцуют, набухают веток почки, появляются цветочки. Апарель, уж все готово, маята, арбот основа, дивным будет урожай, пахарь в поле выезжай. Подивились, посмотрели, все в порядке апарели, каждый день пусть дивный будет, чтобы в радость жили люди. Благ нашему роду, пока-пока. Пока-пока. Все записал.